Во дворе отдела ГСЧС горит огонь. Это не чрезвычайная ситуация, а практический инструктаж для сотрудников ювелирного предприятия ГАТ. Ювелирный завод – объект с ограниченным доступом. В случае возникновения непредвиденной ситуации жизнь и здоровье сотрудников зависит от их спокойных и слаженных действий. Главный инспектор городского отделения ГСЧС Андрей Сапичев отмечает, каждый сотрудник должен знать азы противопожарной безопасности и уметь пользоваться огнетушителем. У вас опасность производства, которая используется, это открытый огонь, тепловые обработки, использование электрооборудования, ну и процессы плавки и литья. В случае возникновения пожара, первым, что делается, это проводится оповещение. Первым, что нужно сделать, это оповестить всех, принять меры к эвакуации и приступать к пожару. После теории приступили к практическим занятиям. Сначала мастер-класс по использованию огнетушителя показали спасатели. Затем действия профессионалов попытались повторить хрупкие женщины. Света, ты что тушишь? Я потушила. Людмила – одна из тех, кто не побоялся попрактиковаться с огнетушителем. Все оказалось не так сложно, как представлялось вначале, отмечает женщина. С костром, имитирующим очаг возгорания, Людмила справилась без труда. В жизни всякие бывают случаи, и всегда возникает паника. Ну, я вот попробовала, ничего как бы страшного нет, просто надо знать правила использования и не паниковать. Теперь уже разбираюсь, которые углекислые есть, которые порошковый огнетушитель есть. Ну, справимся. Практически каждый попробовал, что это не так тяжело, никаких особых навыков здесь не нужно. Ну, я думаю, что это всегда положительно, и если руководители других предприятий будут чаще обращаться за проведением такого инструктажа практически, мы всегда окажем помощь. Подобные инструктажи проводятся спасателями регулярно по договоренности с предприятиями, отмечает главный инспектор. В текущем году это первый практический инструктаж на свежем воздухе. Но результатами остались довольны и сотрудники АГАТа, и пожарные. Люди в форме уверены, что теперь хрупкие женщины в случае нужды не растеряются и легко справятся с огнем.